В минувшие выходные Алла Пугачева снова отпраздновала свой день рождения. На этот раз примадонна отметила 70-летие в кругу родных и самых близких друзей в ресторане на Рублевке. Певица выступила на вечеринке в свою честь, исполнив несколько хитов. Алла Борисовна хотела в том числе порадовать гостей и дуэтом с любимой дочкой, Кристиной Орбакайте, но задумка не совсем удалась. В сети появился отрывок выступления двух звезд эстрады. В нем видно, что большую часть песни дочка примадонны спела в одиночку. Оказалось, что Алла Борисовна забыла слова одной из своих любимых песен «Ты на свете есть». Примадонна не постеснялась признаться в этом перед собравшимися гостями. Между прочим, на вечеринке присутствовали в том числе высокие гости, например, Дмитрий Медведев. Поклонники пребывают в недоумении и не понимают, как могло произойти так, что примадонна забыла текст. Ведь еще 17 апреля на концерте в Кремле, который она отработала с живым звуком, с ней не происходило подобных конфузов.